Антарктида — это не просто континент, покрытый льдами. Это место, овеянное тайнами и загадками, способными пролить свет на прошлое Земли и ее будущее. В 2018 году в сердце этого морозного континента собралась команда ученых из США, России, Китая и Индии. Их цель заключалась в исследовании нечто неведомого, что ставило под сомнение все ранее известные человеческие знания. Эта статья расскажет о том, как давление обстоятельств и необъяснимое поведение находок привели к трагическим вопросам о будущем нашего мира. Экспедиция началась в начале зимы 2018 года. В то время как большинство людей искали тепло в своих домах, команда ученых прибыла на антарктическую исследовательскую станцию, полную решимости разгадать загадки, которые веками покоились под слоями льда. Во главе этой группы стоял Роберт Смит, ведущий исследователь из США, который привез с собой не только научное оборудование, но и множество ожиданий. Каждый из участников команды имел свою специализацию, что стало важным фактором в их работе. Роберт Смит — американский геолог и руководитель экспедиции. Он был полон амбиций, и его стремление к открытиям обострялось от необъяснимого ощущения, что их исследование станет великим вкладом в науку. Алексей Волков — российский геофизик, человек с богатым опытом и железной стойкостью, в глазах которого проскальзывала тревога при каждом новом открытии. Нихал Рой — индийский физик, чье беспокойство иногда мешало ему сконцентрироваться, но дело, которое они затеяли, было слишком важным, чтобы позволять этому чувствовать себя слабым. Цао Линь — китайский инженер, которым двигал не только профессионализм, но и любовь к разгадкам загадок, что было проглядываемо в его взгляде. Каждый из них вносил вклад в общую задачу, однако общая цель оставалась очевидной — раскрыть природу 4 странных саркофагов, которые были обнаружены под слоем льда. Саркофаги выглядели необычно, их поверхности будто бы сияли полированной гладкостью, даже под тусклым светом ламп. Они вызывали удивление и немалые страхи, но главное — вопросы, на которые команда не могла найти ответа. Форма и материал. Каждая фигура имела четкие ребра и линии, которые казались вырезанными не в соответствии с природными формами, что вызывало волнение по поводу их происхождения. «Вы только посмотрите на эти формы», — произнес Волков, его голос был полон недоумения. «Происхождение? Лазеры в доисторические времена. Тогда кем же были эти ремесленники?» Иронизировал Цао, подчеркивая неопределенности места и времени создания саркофагов. Первая ночь в антарктической исследовательской станции стала странной. Роберт не мог заснуть. Его мучил кошмарный сон о взглядах призраков, наблюдающих за ним. Он проснулся в 3 часа ночи и, прислушиваясь к безмолвию, услышал слабый гул, доносящийся из глубин станции. Это породило у него неподдельное чувство тревоги. Поднявшись с койки, он поехал к ангару, где хранились саркофаги. По мере приближения он почувствовал увеличение температуры и стал беспокоиться. «Что-то не так», — подумал он, и остальное волнение быстро росло в его груди, когда он увидел, что остальные члены команды тоже не спали, блуждая по лаборатории с пустыми напуганными лицами. «Ты тоже это слышал», — произнес Алексей, крепко сжимая чашку остывшего чая. Его глаза излучали тот самый ужас, который мучил Роберта. «Какой-то низкий звук, будто вибрация», — подтвердил Нихал, озабоченно рывком взглянув на саркофаги. Они приблизились к саркофагам и заметили нечто странное. На один из ящиков попала капля воды, и она дрожала, почти как будто саркофаг сам по себе вздрагивал. «Это... он вибрирует или земля?» — выдохнул Цао, и его голос почти потерялся в пустотах ангаров. Когда Роберт прикоснулся к гранитной поверхности,
Он почувствовал, что камень был теплым. Этот контраст с окружающим холодом был парадоксальным, и казалось, что с саркофагами происходит нечто чудовищное и необъяснимое. Наутро они пришли к решению вскрыть один саркофаг. Однако это оказалось непростой задачей. Крышка не поддавалась ни физической силе, ни инструментам. Когда они в конце концов подключили резак, раздался низкий звук, который сопровождался стонущими звуками. И как только последняя микросекунда прошла, крышка откинулась. То, что они увидели внутри, привело их в состояние шока. Внутри лежал цилиндр из неизвестного металла, исчерченный тончайшими насечками, которые часто напоминали руны. Это открытие ввергло их в паническое состояние, более похожее на то, что испытывают главные герои фильмов ужасов. «Он понимает, что мы здесь», — прошептал Нихал. Его расширенные глаза отражали ужас и удивление. «Это какой-то код или сигнал. Он хочет что-то нам сообщить». Роберт протянул руку, чтобы дотронуться до цилиндра, но Алексей резко остановил его. «Ты с ума сошел? Вдруг там радиация или какой-то вирус?» С тревогой произнес он. Тем временем монитор в углу лаборатории внезапно ожил. На экране появилась строка текста на всех языках мира одновременно. «Не будете то, что спит. Наш сон должен быть вечен». Это сообщение стало катализатором для увеличения их страхов. Что оно означало? Кто мог написать эти строки? Саркофаги начали вести себя странно. Электронные приборы выходили из строя. Температура в лаборатории становилась непредсказуемой. Каждый исследователь сталкивался со странными снами, которые повторялись каждую ночь. Каждое новое утро приносило с собой лишь больше вопросов и меньше ответов. «Что за странные вибрации и сообщения?» — ломал голову Нихал. Команда поняла, что они находятся в неразрывной связи с чем-то опасным, чем-то, что с каждым днем становилось все более зловещим. Последующие сообщения на экране звучали еще более зловеще. Ничто, никто, никогда. Алексей настоятельно призвал команду быть осторожными. Мы можем быть лишь слепыми котами, наткнувшимися на что-то, о чем даже не догадываемся. Вы не считаете, что мы разбудили нечто, что лучше бы оставалось спящим? Каждый новый день обострял их страх. Знаки на экране становились все более угрожающими. «Мы должны оставаться там», — заявлял дисплей, словно предупреждая о неизбежной катастрофе. Роберт упомянул о своих боязнях, подразумевая, что саркофаги могли представлять собой систему охраны для чего-то, что спало под толщей льда. Возможно, они служат для защиты от людей, как будто мы сами не должны знать об этом. Но если мы продолжаем их изучать, добавил Нихал, разве это не риск для человечества? Возможно, край света, как мы его понимаем, может быть не так уж далеко. Команда была разделена между желанием узнать истину и осознанием потенциального риска. Напряженность росла, и каждый участник группы начинал задавать вопросы о собственных мотивациях и ответственности за возможные последствия. И под давлением страха поступила новая информация, которая привела к осознанию, что существует нечто, что не хотело, чтобы они знали о его существовании. Сообщения на экране, кажется, не имели конца. Эти слова резонировали в сознаниях ученых. Они понимали, что их исследование может иметь глобальные последствия, и, возможно, земная жизнь сама по себе являлась бременем для другого уровня существ. На следующее утро давление достигло своего пика. Каждая из возможных стратегий обсуждалась, но в конечном итоге команда пришла к выводу: нужно спустить саркофаги в ледяную бездну Антарктиды. Это решение вызывало нарастающее чувство безумия, но это был оптимистичный путь предотвращения катастрофы. «Мы не можем оставить это в открытом доступе», — вынесли решение ученые. «Мир не готов к тому, чтобы знать об этом.
Они написали отчеты о том, что исследуют заброшенные гранитные монолиты, а не таинственные саркофаги. Сообщение отправилось к их правительствам, и последние шаги были сделаны для защиты секретов, погружая саркофаги обратно в ледяные недра. Возвращаясь в человеческий мир, каждый из ученых понимал, что их жизнь уже не будет прежней. Каждый вздох казался более ощутимым, а каждое утро менее привычным. Мучительное осознание о тайне, которую они оставили за собой, не давало покоя. Возвращаться к нормальному существованию было практически невозможно. Где-то в ледяной бездне под Антарктидой находились не просто объекты. Находился ключ к пониманию существования, противостояния и самого человечества. Они оставили ту темную часть своего научного пути за собой, но не могли избавиться от того, что это не было завершением. Еще более стойкое ощущение о том, что они стали частью чего-то большего, что-то, что может затмить само существование жизни на планете. Когда команда вернулась в свои миры, их сознание постоянно возвращалось к одной простой мысли. Нами правит страх и неведение. Страх перед тем, что мы не готовы к настоящему, что за пределами нашего существования существует что-то мощное и разрушительное. Итоги их экспедиции были скрыты от общественности, словно между реальностью и научной мистикой. Научная дисциплина, как высший акт раскрытия, оказалась в состоянии борьбы против самой себя. Истории о том, что произошло в Антарктиде, стремились остаться в тени, упрятанные в архивы и закрытые выступления, пока человечество будет готово с лицом к лицу встретиться с тайнами, которые оно само создало. Эта история является предостережением для всего человечества. Тайна может скрываться не только в ледяной пустоши, но и среди толп людей рядом с нами. Есть вопросы, которые лучше не задавать. Есть места, в которые лучше не забираться. Мир полон угроз и барьеров, которые мы не можем понять или обойти. В той связи, что мы называем жизнью, должно существовать место для задавания вопросов о нашем взаимодействии с тайной, которая нас окружает. Еще не время для человечества, чтобы встретиться с уровнями существ, которые служат охраной от самих себя, поскольку их действия обернутся угрозой не только для нас, но также для всего мироздания. Эта неопределенность станет постоянным спутником человечества, и, может, однажды мы наберемся смелости, чтобы расшифровать все послания, которые приходят из недр космоса. Это не просто научное исследование, это наша реальность, напоминание о том, что мир еще полон загадок, которые ждут своего часа. Таким образом, мы остаемся слепыми котами, живущими в мире страхов и неопределенности, надежд, что за мерзким холодом скрываются радости и открытия, которые не обернутся новой антимировой угрозой. Уважаемые зрители, напоминаю, то это рассказ, основанный на теории искусственного происхождения Земли и версии, что кто-то скрыл нашу планету от связи с большим космосом. Спасибо за просмотр.